Да, спасибо, Александр Николаевич. Ну, во-первых, я хочу поблагодарить организаторов, поблагодарить лично Петра Васильевича Гоголева, Александра Николаевича Кимена за то, что пригласили меня быть модератором в очень интересном мероприятии, очень нужном, актуальном. Вот. Тема нашей конференции «Право народов на развитие и правовая политика российского государства» действительно очень интересная, актуальная, особенно в такой сложный период, который мы сейчас переживаем. В советское время говорилось о праве народов на самоопределение. Представляется, что право народов на развитие, о которой вот сказано в заголовке нашей секции, требует научной разработки. То есть это все-таки какое-то новое слово все-таки в конституционном праве. Считаю, что это, возможно, будущая концепция действительно развития народов в рамках Российской Федерации. Ну, также хочу сказать, что работу нашей секции вели два модератора, я и Семенов Юрий Иванович, руководитель Николаев-центра библиотеки архива первого президента Республики Саха-Якутия имени Михаила Ефимовича Николаева. Надо сказать, что Николаев-центр – это очень гостеприимный центр, который проводит мероприятия на высочайшем уровне, и я бы хотела поблагодарить Николаев-центр от имени нашей секции. Вот, ну теперь несколько слов о содержании нашей работы. Я бы выделила 4 очень таких важных выступления, которые прозвучали у нас. Во-первых, это доклад Жиркова Егора Петровича, который был посвящен новеллам Конституции Республики Саха-Якутия. Также Егор Петрович внес, на мой взгляд, очень полезное предложение об организации круглого стола, посвященного взаимодействию Конституционного совета Республики Саха-Якутия и Государственного собрания Иль-Тумен Республики Саха-Якутия для определения актуальных вопросов, которые требуют разработки, ну и, соответственно, вопросов, касающихся порядка взаимодействия этих органов государства. Еще один очень, на мой взгляд, интересный доклад прозвучал на тему философских разработок профессора Михайлова Виктора Даниловича, который был сделан Винокуровой Ульяной Алексеевной. Она говорила о том, что профессор Михайлов предложил возможные пути для развития народов Якутии, опираясь на философские труды отечественных авторов, якутских философов, и это действительно очень интересные подходы, которые требуют действительно изучения и, наверное, может быть, какого-то внедрения на уровне практики. Да? Вот. Также Ульяна Алексеевна говорила о вкладе в становление Якутской ССР Георгия Семеновича Ефимова и предлагала увековечить его память. На мой взгляд, в выступлении Ульяны Алексеевны были подняты 2 очень важные проблемы. Это проблема междисциплинарного подхода, который необходим для решения сложных проблем. То есть не только юристы должны заниматься вопросами права, но и философы, и специалисты из других областей науки. Вот. Ну и также, конечно, у нее вторая проблема, тоже важная, на мой взгляд, это восстановление исторической памяти, восстановление имен, чтобы не были забыты люди, которые внесли очень существенный и очень такой, скажем так, значительный вклад в развитие государственности якутской, ну и всех других народов Российской Федерации. Еще один интересный доклад был на тему развития законодательства об устойчивом развитии коренных малочисленных народов Севера. Он был сделан ученым из Сургутского государственного университета Ильмендеевой Любовь Владимировны. Ее предложение мы внесли в проект своих рекомендаций. Вот. Ну и особо я хочу отметить выступление первого президента Республики Саха-Якутия Михаила Ефимовича Николаева. Я считаю, что нам очень повезло в нашей секции, что именно у нас выступил Михаил Ефимович, потому что его выступление можно считать программным, да, и я бы несколько положений из его выступления сейчас бы озвучила, хотя бы 5 пунктов, да. Михаил Ефимович акцентировал внимание на необходимости дальнейшей разработки вопросов права собственности на основе статьи 9 Конституции Российской Федерации и статьи 5 Конституции Республики Саха-Якутия. При этом предлагал активно использовать механизм конституционного контроля для реализации этого права. И он подчеркивал, что без
экономической основой не может быть развитие народов Российской Федерации. Также он отметил, что документы, которые создают и разрабатываются государственными органами и научным сообществом, должны нести импульс патриотизма, то есть в них должна быть гордость за свой народ, что, на мой взгляд, особенно важно вот в современных условиях, когда нам нужна какая-то опора, уверенность в своих силах и, в общем, в своем опыте, в своих знаниях. Еще одно предложение касалось необходимости популяризации Конституции Республики Саха-Якутия путем издания тиража новой редакции Конституции, так как народ должен знать основной закон, особенно молодежь. Считаю, что тоже очень важный момент, действительно, чтобы Конституцией занимались не только юристы, но и действительно она же, это закон для всего населения. Вот. Еще одно предложение, четвертое, здесь, это уже более конкретное. Михаил Ефимович рекомендовал Государственному собранию и ТУМЭН в целях увековечения исторической памяти издать материалы о Верховном Совете ЯССР 12-го созыва. Вот. Ну и, кстати, наша секция в эту работу внесла свой такой небольшой, может быть, вклад, поскольку у нас была презентация книги Валерия Тимофеевича Филиппова, посвященная как раз законодательной деятельности Верховного Совета 12-го созыва. И я считаю, что это очень позитивный момент, который состоялся на нашей секции. Вот. Ну и в-пятых, еще Михаил Ефимович, тут вот важный, на мой взгляд, момент, как бы он, наверное, самый важный действительно в современных условиях, он пожелал, чтобы ученые, политики, государственные деятели активнее включались в разработку идей конституционной реформы, которая идет в России, и были при этом активнее в отстаивании интересов народов Республики Саха-Якутия. Я думаю, что действительно здесь это очень важное положение. В общем, мы это отразили в своих рекомендациях. Кроме того, секция ходатайствует об организации программы научных исследований по истории права в Республике Саха-Якутия, в том числе по истории правового развития народов Российской Федерации, поскольку полагаем, что изучение опыта национально-государственного строительства по современным актуальным проблемам может помочь в решении сложных проблем современности. Вот. Ну и хочу сказать, что рекомендация нашей секции мы с Юрием Ивановичем Семеновым представим организаторам конференции, ждем публикации докладов. Конференции, кстати, очень интересные доклады, много интересного именно от конституционалистов, которые, не так часто, кстати, нам удается собираться вот именно в таком составе, Вот. И хотелось бы продолжение дискуссии, пусть хотя бы вот в печатном уже виде и на дальнейших таких научных форумах. Спасибо всем за внимание.